В одной из своих речей Гитлер сказал, что рождение ребенка – это сражение, которое немецкая женщина ведет за сохранение германской нации. А каждый новый ребенок – это личный подарок фюреру. Аборты в Германии были запрещены. Врач, согласившийся сделать женщине аборт, получал 15 лет тюрьмы. Молодая пара, не родившая в течение 5 лет ребенка, должна была платить довольно большой штраф. Многодетным же семьям выделяли денежное пособие. Матерей, которые родили больше 4 детей, награждали орденами Крест Матери 3 степеней – бронзовый, серебряный и золотой. Золотым награждали за рождение 8 и более детей. По предложению Гитлера был издан указ, согласно которому девушка могла оформить брак с уже погибшим солдатом, если она могла предоставить доказательства, что он имел намерение жениться на ней. Доказательством служили письма с фронта, свидетельства соседей и родственников погибшего солдата. Девушек, заключавших такие браки, называли женами мертвецов, но они пользовались всеми льготами жен военнослужащих. Для увеличения количества истинных арийцев в Германии разрабатывался план введения многоженства. По согласованию с Гитлером этим проектом занимался Гиммлер. По его замыслу, на первом этапе право иметь вторую жену должны были получить все награжденные орденами Золотого Креста, Рыцарского Креста, кавалеры Железного Креста первой степени и обладатели золотых и серебряных пряжек за отличие во время рукопашного боя. Для создания породы сверхчеловека в Германии действовала организация Lebensborn – источник жизни. Любая женщина, обратившаяся в нее, получала возможность забеременеть от настоящего арийца, то есть члена партии, сотрудника СС или солдата-фронтовика. Впоследствии ей также оказывалась помощь в воспитании ребенка. А в Баварских Альпах в секретной лаборатории шли работы над проектом Тор, названным так по имени древнегерманского бога грома. Сотрудники этой лаборатории занимались искусственным оплодотворением женщин спермой Гитлера. Для этого было отобрано 100 идеальных немецких и норвежских женщин. Норвежские женщины потребовались потому, что Гитлер считал их носителями крови викингов. Технология искусственного оплодотворения в то время была еще несовершенной. Тем не менее, удалось получить 2 десятка младенцев, биологическим отцом которых был Гитлер. Но накануне краха Третьего рейха лаборатория была ликвидирована, а детей под видом сирот разбомбленного роддома раздали крестьянам окрестных деревень. Для соблюдения чистоты расы в Германии все пары, вступающие в брак, проходили особую медицинскую комиссию. Также существовал запрет иметь детей для определенной категории граждан. Размножаться запрещалось всем, кто страдал эпилепсией, проявлял признаки шизофрении, тяжелых форм депрессии, алкоголикам, наркоманам и тем, кого медкомиссии признавали умственно отсталыми или представителями низших рас. Такие семейные пары подлежали принудительной стерилизации. За время существования фашистского режима бесплодными принудительно сделали более 500 000 человек. В фашистской Германии большое внимание уделялось сексуальному обслуживанию военнослужащих. Для этого создавались прифронтовые публичные дома, которыми ведало особое министерство. Проститутки, которые числились сотрудниками этого министерства, получали зарплату и льготы и официально именовались деятелями культуры. Трудиться в этих публичных домах имели право только настоящие арийки – светловолосые, голубоглазые, с хорошей фигурой и ростом не ниже 175 сантиметров. В солдатских публичных домах проститутка в месяц должна была обслужить 600 человек. В офицерских и публичных домах для летчиков
Одна проститутка полагалась на 50 человек. Каждый немецкий солдат мог 5-6 раз в месяц воспользоваться услугами проститутки. На оккупированных территориях немецкая администрация сотрудничала с владельцами местных публичных домов. Только в Париже немецких военнослужащих обслуживало 30 публичных домов. За годы присутствия немцев во Франции родилось около 100 тысяч детей от связи француженок с солдатами вермахта. Если вам известны другие интересные факты из сексуальной жизни Германии времен Третьего рейха, то напишите их в комментариях. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Спасибо и до новых встреч!